Это вообще моя любимая тема моя любимая история потому что через ритуалы настолько важны в нашей жизни и правильное использование ритуалов может помочь ответить на такое количество вопросов начиная от построения корпоративных культур и заканчивая Закреплением положительного опыта в ритейле. Первый раз я осознал важне, ну, важность, важность ритуала, это когда я получал MBA, и там на курсе построения корпоративных культур была такая штука, через что строится любая корпоративная культура. Ну, это через героев и ритуалов. То есть, кто герой, на какие, э, что свойственно герою, какие поступки и какие ритуалы делают героизацию. Отсюда строится корпоративная культура. На чем строится успешность самого успешного ритейлера в мире? Строится на мультисенсорном закреплении. Это вот когда мы весь все каналы сенсорной, э, сенсорного восприятия, мы их сводим воедино, в одну штуку. В какое-то действие, в экшен. Потому что если мы закрепляем экшеном все, что мы делали до этого, это самая стойкая штука, которая может быть. Если мы совершили действие, значит это действие само собой а, добавило ценности. И как только мы закрепили эту ценность, и она стала нашей, нашей ровно в этот момент мы уже никуда не денемся, мы не, скры не спрыгнем а, с этого крючка. Именно поэтому... Ой! Туночку. Сейчас мы вернем. <смех> <смех> вот. Поэтому, когда приходят в общество анонимных алкоголиков, первое, что вас просят, признаться самому себе в то, что вы алкоголик. Когда вы шапоголик и вы хотите излечиться, вы должны признаться в этом. То есть это экшен, который преследует определенную цель. Когда вы приходите в церковь, что вы делаете в первую очередь? Независимо от того, какое это вероисповедание и так далее, вы либо креститесь, либо на коленях. Совершаете намаз, кажется, так это называется, могу ошибаться. А, либо вы э, по э, таким бочоночкам, да, в буддийских храмах вот идете и совершаете какое-то действие. Это закрепление всей мультисенсорной информации. Это точка невозврата для покупателя. И создание именно какого-то экшена ⁇ это ключевой момент, которым должен завершаться покупательский опыт. Какие могут быть эти ритуалы? Это мой пост в Фейсбуке после посещения, ну, несколькократного, да, там посещения одного торгового пространства мой интерес к ритейлу сугубо профессиональный я не люблю шопинг ну то есть я мне он тяжело дается мне э, непрофессионально да если я не анализирую ритейл профессионально он для меня всегда скучный мне всегда тяжело смотреть мне всегда выбирать но тем не менее, появилось место, где ритейл соединили с очень душевным кафе, вроде бы ничего нового, но ну, это было несколько лет назад, а, когда я получил место, в которой, приходя с кем-то, я мог ну, помогать да там ну, в, в, в какой-то мере помогать э, в покупках советовались со мной да а я в это время мог заниматься какими-то своими делами ну и понятно что ты там и мне где-то что-то покупал этот ритуал это просто да и каждый раз потом дальше о куда пойдем а как куда там где есть вкусный кофе обалденный десерт а по факту? По факту это просто ритуал. Ритуалов может быть очень много. И там, если посмотреть на мою как бы, ленту в Фейсбуке, то за 10 лет можно увидеть три поста. Ну вот про какие-то мои впечатления, не профессиональные впечатления, да, ритейл. Это планета кино, Первый раз, когда я попал в планету кино в блокбастере, я был впечатлен. Был впечатлен э, попкорн-баром. Потому что для меня попкорн в кинотеатре, а кинотеатр это тоже ритейл, это ритуал. Его нужно купить, и его, естественно, нужно съесть. И если по каким-то причинам кино без попкорна, а что туда идти? Ну, собственно говоря, уже непонятно, что главное. Потому что это ритуал. Поэтому это настолько важно, и если это даже меня проняло, то, ну, к сожалению, да, тут была Настя, она поехала, это создательница да, этого пространства. И еще один пример ритуала. Это ритейлер, который очень большое внимание уделил ритуалу. Он создал внутри своего торгового пространства лазерный туннель для детей. И теперь дети ходят с друзьями в этот магазин, с мамами, естественно для того, чтобы оказаться в лазерном туннеле. Он включается, он классный. И я думаю, ну, вернее, как я не думаю, я знаю точно, что этот туннель себя оправдывает. Да, он съедает торгового пространства, он съедает полки. Но трафик растет. И как только вы сделали какое-то, заставили вашего покупателя сделать какое-то движение, есть такое понятие, как чувство взаимных обязательств. Как только вы сделали что-то для покупателя, создав ритуал, ровно в этот момент у покупателя уже формируется потребность сделать ответный жест и отблагодарить вас за этот опыт, который он получает. Поэтому это неотъемлемая штука, закрепление, и это вообще точка G мультисенсорного ритейла. Ну, можно так сказать. Это то, что его концентрирует, то, с чего он... Для чего он существует, собственно говоря? Таких примеров есть, ну, опять же, да, еще один ритейлер и еще один, ну, вернее, это тот же ритейлер и еще один ритуал. Это торговое пространство. И туда просто можно прыгнуть. Ну как можно не купить что-то для ребенка, для себя, если вы испытали такое? Никак.